Издавна в мягких туманах Белой Руси свершались чудеса. Однажды в их белом бархате причалил к нашим берегам корабль, полный драгоценных специй. Так душистый кориандр и ароматная цедра встретились с золотом пшеницы и родниковой водой нашей земли. В этот миг нам открылось благородное белое пиво. Сегодня это Речицкое «Белый бархат». Белое пиво для Белой Руси.